Вода вертикальна, как лес. Лес подошел к воде. Весла роняют задумчивый всплеск в турящей тишине. Ночью камыш вырастает, звеня, водоросли смелей. И небо уходит, и тени огня прячет среди теней. Ночью острее встают камыши, весла, как два крыла. Капли роняют на выгнутый щит маленькие тела. Ночью звезда, опускаясь к ногам, зябко дрожит в воде. И лес остывающий движется к нам, полный чужих надежд. Ночью деревья отделены, как мы, каждому по звезде. Сонные блики лежат у кормы, к сонной припав в воде. Лодка уютная, как колыбель чиста. И в лилиях белых, и в звездах с небес, как колыбель цвета. Ты помнишь ли свет от луны, серебряные плошки за кормой? Ты помнишь ли, как на березах насквозь видны сережки под луной? И поцелуй, и хруст шагов в лесу, и задыхание соловья. И то, как звезды пьют росу, и то, как все это был я, и то, как это ты была всем-всем на свете, и лучом звезды, и детским лепетом ночной воды, ты шла, как ходит ветер. Ты вся была землей и небом, и лучом, всем человечеством, что обнял я так жарко за плечо. Мы не считаем лет, которые прошли. Великолепен мудрый мир земли. Всегда и всюду двое так идут и думают, все мироздание тут, все, все тут, ты только руку протяни, все, все тут, ты только пристальней взгляни, все, все тут, ты только крепче обними. И соловьи поют, и хруст шагов в лесу, и сердце я твое несу в ладонях, словно пламень голубой. Так пусть века наполнятся тобой, пусть люди всюду так идут, без страха, без тоски. Объятия, пожатие руки, бессмертна наша поступь реки. Вот только были у тебя темнее виски, а у меня на платье были васильки. Но это все такие пустяки.